Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. С вами Женя. Вы на канале «Счастье в нас самих», где есть ответы на любые вопросы, и с каждым днем их все больше. Я и повторяю темы раскладов для того, чтобы вы могли выбирать, какое же видео посмотреть для того, чтобы получить интересующий вас ответ. Ну а также на канале практики, настрои, ритуалы, медитации, саблиминалы для улучшения вашей жизни, всех сфер вашей жизни и достижения целей, и также исполнения желаний. Кто же не хочет исполнить свои желания? Но опять, как всегда, я повторяю, что именно вы решаете, что с вами будет происходить, каким образом. Это ваши мысли и то, как вы себя настраиваете. То, что преобладает в ваших мыслях и эмоциях, то и будет с вами происходить. Очень часто это выливается не в той сфере, в которой были страхи, а в другой, потому что все идет одно за другим, все взаимосвязано, и, соответственно, иногда вы не понимаете, по какой причине произошло то или другое событие. Обычно мы обращаем внимание, если происходит что-то, не то, что мы хотели вроде бы, но это то, что нам кажется, 5 минут времени, когда мы можем взять под контроль то, о чем мы думаем, и если мы не контролируем все время наши мысли, то, соответственно, происходит то, на чем мы больше концентрируем наше внимание. Осознав это, и в помощь вам, пожалуйста, инструменты, которые находятся на канале, вы можете все это изменить. Единственное, что я называю работой, это именно работа над собой, потому что мы ленимся, мы прокрастинируем, мы думаем, сегодня не буду проходить практику, а практики все работают, и медитации работают по накопительной. Иначе, если вы не прошли определенное время практику, вы должны начинать все сначала. Вот как-то так. А выбор, как всегда, ваш, это же ваша жизнь. Давайте сегодня хочу посмотреть, что из прошлого может являться причиной определенных неудач сегодня. Что же вы, какие установки, какие события, может быть, какие люди. Опять же, винить людей это бесполезно, но это ваше отношение к людям. Оно тоже может быть причиной неудач. Неудачи же могут быть как глобальные, соответственно, так и мелкие. Давайте сосредоточьтесь на себе любимых. Сделайте себе комплимент, похвалите себя. Кстати, чем больше вы себя хвалите, тем больше вам Вселенная присылает причин для того, чтобы вы были довольны собой и радовались именно себе. Я всегда говорю, что основа всего – это любовь к себе. Когда вы любите себя, уважаете себя и цените себя, соответственно, вы это излучаете, и вы это дарите другим людям, и получаете это обратно в многократном размере. Подумайте об этом. И, конечно, улыбайтесь. То же самое, все то же самое. То, на чем мы больше концентрируем внимание, больше этого приходит в нашу жизнь. Давайте же мы посмотрим прошлую причину ваших неудач. Что же из прошлого мешает вам? Первое, что могу сказать, ваше неправильное отношение в первую очередь к себе, и во вторую очередь ваше неправильное отношение к кому-то в вашем окружении. Что-то происходит, какая-то неудача, и тут
Скорее всего, это связано с какими-то межличностными отношениями, я вижу. Меньше я тут не вижу. Хотя межличностные отношения это не всегда пара. Это могут быть родные, близкие, друзья. Также это могут быть и коллеги. Соответственно, неудача может вас преследовать в любой сфере. И все равно это связано именно с вашим отношением к кому-то. Ваше неправильное отношение к кому-то и привлекает вот эту, может быть, для некоторых даже полосу неудач. Не понимаете, как себя вести, и, соответственно, не можете принять решение и найти выход, который принесет вам удачу. Вот именно ваше внутреннее отношение к кому-то. Смотрим еще какие причины. Потому что еще не видите, что жизнь может быть другой. Вы даже себе не представляете, исходя из ваших прошлых опытов, из установок, которые, может быть, даже пришли к вам из детства. Не понимаете, что в жизни может быть много радостного, много счастливого, и что в жизни может быть постоянная белая полоса. Тут действительно, потому что я вижу, нужна конструктивная и такая плотненькая работа над собой. Ведь тут карты показывают, что все в вашей жизни, все вокруг вас не так уж плохо, как вы это видите. И вы почему-то обращаете внимание не на позитивные аспекты того, что находится вокруг вас, включая людей, а на негативные. И это, мы же говорим, откуда это идет, может быть, даже еще из нашего воспитания, как воспитывали нас, как нас растили наши родители. Ни в коем случае я никого не обсуждаю и не осуждаю. Были другие времена, были другие ценности и был другой подход. В то время, когда мое поколение, поколение тех, кто родил... Давайте так, я вот из того, что здесь вижу, это больше касается поколения, которое родилось в советские времена, ну и, соответственно, и дети, наши дети, людей, которые были рождены в советские времена, мы, соответственно, и наших детей пытались и пытаемся воспитывать таким же образом. На сегодняшний день я точно знаю, что это стало намного тяжелее, и для некоторых это проблема, но могу вас успокоить, есть какие-то основные каноны, которые преподносишь своему ребенку, а уже все остальное человек, как бы вы этого ни хотели, будет извлекать из своего опыта. Не можем мы свою голову посадить на чьи-то плечи. Вот как-то так. Особенно, когда это касается наших родных, близких и детей. Так вот, я точно могу сказать, что причина еще неудач исходит изнутри, из наших установок, из наших блоков, из того, во что мы, можно сказать, верим, а если мы в это верим, значит, оно на нас работает, может быть на пользу, а может быть и во вред тоже. И еще одну карту я посмотрю о причине неудач. Страх перед чем-то новым. Страх что-то начинать, страх что-то менять. И опять же, этот страх исходит из привычки,
этот страх исходит из зоны комфорта. Ведь для того, чтобы что-то поменять, очень часто надо выходить из зоны комфорта, идти в неизвестное, и многие этого боятся. Многие боятся, вот я знаю, что некоторые даже это доходит иногда и до абсурда, что люди боятся на работу ехать другим путем, а не тем, к которым они привыкли. И это не сознательный страх, это подсознательный. И, скорее всего, из того, что я вам сегодня рассказала, вы даже не осознаете того, что я сказала. И, соответственно, если все-таки преследуют неудачи, вам было бы здорово проанализировать, чего вы боитесь, что же вы видите вокруг себя в основном, и что же, чего нового вы боитесь. И, соответственно, принять решение об отношении к себе и к другим людям. И тогда эти неудачи можно поменять на удачу и, соответственно, исцелить своего рода свое прошлое, и тем самым ваше настоящее и будущее тоже будет меняться.